Так. Задымил, короче, двигатель. Человек купил там 500 километров поездил, то есть машину купил, поездил, начала дыметь. 7 лет простояла у кого-то. Сняли, короче, вскрытие показало. А ну, синек, Стева. Показала клапан у кирдык. На этом тоже трещина. Вот в таком состоянии башка. Младший инженер. Синек, помахай всем ручкой. Дайте ему ключик. Где там тот ключик? А я знаю. Там такой. На тебе ключик. Вот так. На. На. А ну, Лена, переворачивай голову. Смотри. Гонит масло, оно сгорает здесь. То же самое здесь. А там кольца менять надо. Вот то же самое. А этот цилиндр... Ну, поршня нормально. Да, ну кольца менять надо. А что это за царапины такие? А это ж как шлифовали его, это ж после шлифовки. Они так и пооставались. Еще нормально зеркало не взяло. Можно кольца. Или на. Ну да, она тут на обогащенной смеси шурует. Да. Так, идет у нас испытание набора нового. 150 наборов. 150 единиц Чи 150 единиц, точнее. в наборе. В наборе. А, еще и вороточек я приобрел. Вороточек. Короче, что тут на нем где-то написано даже. Хром ванадий. Хром. Ну, короче, сталь просто хорошая. Леха, он уже трещоточки использует. Не по назначению. Короче, делаем мы ремонт Ну, вместе со шпильками. головки. Нет. Головки будем менять кольца. Шпилька длинная. Ну, может быть. Кольца, короче, что там, блин, направляющие клапана, короче. Клапана повыгорали. Короче, на таком мы процессе. Наборчик приобрел. Или коллектор. 4-й цилиндр. Масло срало так, что я грыбу через лопнутый клапан. А оно везде срало, посмотри, в дырки позаглядывай. Может, от масла. 4-й цилиндр, там где клапан рэп. Ну там вообще, там понятно. Кирдык вообще.